Я думаю, как так? Да. О, барак! Там пожар! Быстрее надо спасать! Что, где? Ну быстрее надо спасать! Бежим, бежим! Так, Оль, стой тут, я сейчас. Давай аккуратней! Где огонь? Разуй глаза, перед тобою я. Я не понял, ты меня обманула? Признаться честно, немножечко схитрила. Садись, сейчас буду слушать песню. Чё? Ты как урви, чихни на меня, хочу заразиться от этой любви. Ты как мокрота, которая долгое время не может пройти. Ты пахнешь как диета, на тебя все время хочется усесться. Ты пахнешь как ипотека, потеснение и выплаты моего сердца. О, морок из 10 Б, сгорим нашей любви как в огне.